ГСП онлайн. Городские новости сейчас. В четверг. Ухтинский филиал общественной приемной главы. Прямая линия на тему военного призыва. В этом году он пройдет в республике с 1 ноября по 31 декабря. За это время от Ухтинского муниципалитета должны призвать порядка 270 человек. Уже сейчас в военкомате есть больше 5 заявлений от тех, кто самостоятельно отказывается от отсрочки и готов отправиться служить. Заявления о прохождении альтернативной службы вместо военной пока нет. В ноябре кандидаты в солдаты пройдут медкомиссию, затем им выдадут предписание о роде войск. Обычно отправка в дорогу происходит после этого через 3 дня, то есть время на сборы есть. Впрочем, военкомат в любом случае ожидает горячая пора. Вот с 1 ноября по 31 декабря более 1500 человек должны прийти в военный комиссариат. То есть это к нам должны прийти не только те, которые должны в армию идти, а кто достиг от 18 до 27 лет, у кого еще не узаконено, то есть не урегулирован этот вопрос. Я имею в виду, кто-то отсрочку получит по учебе. Многие ребята приехали из других регионов, у нас в университете учатся, они тоже становятся у нас на воинский учет. Поэтому объем работы такой. Военком также напомнил, что неявка или явка не вовремя на комиссию без уважительной причины – дело подсудное. В некоторых случаях вплоть до уголовного преследования. Бывает и так, что человека просто не могут найти. Он вроде не уклоняется, но где вообще – непонятно. Таких сейчас в Ухтинском военкомате порядка 200 человек. Вроде и нормально, не нашли, не отправят, но в таком случае военного билета не видать, а светит справка, а она накладывает ограничения на занятие определенных должностей и не только. В общем, ничего хорошего. Многие матери-одиночки просят, чтобы сын отслужил в пределах республики. Это возможно, но окончательное решение зависит от комиссии и наличия, так сказать, разнарядки. Сколько, в какие войска и какие регионы нужно срочников. В любом случае, говорить о таком варианте и о многих других аспектах военного призыва необходимо на комиссии.